лежал среди ягнят, ни на шелках не шла, на синий. Впервые тряпочный наряд, впервые дрожь в нежнейшем теле, впервые полной грудью вдох, смешались запахи едино, трава, сырые доски, мох, воск от свечей, навоз, овчина и молоко. Младенца крик в ту ночь пронзал с собою вечность, Сын Божий к матери приник, приобретая человечность. В своей беспомощной плоти, себя приблизивши к творенью, он мир увидел изнутри и в то же время стал мишенью. Вся тьма в движение пришла, когда в сарае том убогом любовь на землю снизошла, сбывалось сказанное Богом. «Ликуй!» — трубили небеса, но мать с тревогою душевной могла ли понять, кому в глаза она тогда смотрела первой? Осознавала ли до конца, кого дыханием согревала, что сына самого Творца руками к сердцу прижимала? Была ли вера и покой, когда уставшая с дороги, стучась в гостинице сквозь боль, ждала от Господа подмоги? Могла ли знать в той суете и не в устройстве этой ночи, что Бог в присущей простоте на яслях взгляд сосредоточен? О, чудный вечер Рождества! Такой, не по-земному странный, родился царь. Без торжества пришел Спаситель долгожданный, не на коне и не с мечом, на властелина не похожий. Таким естественным путем явился людям Агнец Божий. Никто предположить не мог, что тот, кто был обещан свыше, омоет столько грязных ног, пойдет к отверженным на днище, что простит блудниц, воров, обнимет даже прокаженных. И много непонятных слов он скажет толпам удивленных, что он решит вместо дворца и драгоценного убранства избрать иголки от венца и нищету вместо богатства, что он, смирившись до крови, для каждого найдет ответы, и на запястье свои он примет гвозди, не браслеты. Ну а тогда ручонки те сжимали хрупкую солому, и, засыпая в темноте, Бог привыкал к пути земному. Все впереди, и боль, и смех. Он в нашей обуви пройдется, но победит с собою грех и в души светом изольется. Недолго будет жить среди нас, но что задумал, все успеет. Он нас поймет, он даст нам шанс, он ход истории изменит. Отныне будет мир другим, и вера наша не напрасна. Кто твердо следует за ним, над теми смерть уже не властна. Аминь.